Титаник. И мы будем в этом видео строить Титаник. И Майнкрафт загрузился. Я там выживал немножко. Целую гору выживания там сделал. Ребята, простите, я опять крышку сделала. Йокаламоне. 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 Находите. Так. Находите новые миры и приключения на рынке. Да это уже было. Алло, разработчики. Майнкрафт. Хотел сказать Brawl Stars. Ты шо? Перепутальщик, что ли? Да, я перепутальщик. Или перепутальщик, или как это, блин, сказать, я не знаю. Я здесь, ребята, лес сделал. Вот какой у меня лес. Угу. Ну, прям маленький. Маленький. Чё я несу? Какой, блин, маленький. Здесь проходы будут в лес. Вот здесь отличное место для костерчика. Потом, ребята, Титаник будем строить. Сейчас я хочу в лагерь поиграть. О, костерчик. А интересно, видно отсюда дым? Вот дорога. Сейчас я посмотрю, видно дым? Простите. Ой, там что-то есть. Так, что там? Ой, там что-то я вижу. Блин, на деревья хочу. Вот листва. Это же дым. А вдруг там что-то загорелось? Ой. Забираюсь. Я обезьяна по деревьям лазю. Господи, боже мой, надо это убрать. Да. Сегодня мы лес будем делать. Да. Лес, настоящий лес. Полностью настоящий лес. Сейчас мы будем сажать деревья. Не обычные маленькие там деревья, а большие. Вот здесь вперед лес будет идти. Это просто... У меня такой лес будет. Хоба. Хоба. Подожди. Хоба. Хоп. Хоп. Так. Хоп. Хоп. Так. Хоп. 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 Ой, в лесве застрял. Впервые. Ты шо? Совсем в какой впервые? Какой впервые? Уже 100-й раз. Алло, гараж. Ой. Ёшки-матрешки. Отлично, еще и дождь. Зачем ты Майнкрафт вообще, блин, дождь придумала?
Дождь это... Фу. Вот смотрите, с какой скоростью здесь эти деревья вырастают. Да, вырастают. Здесь я не могу. Да, не могу вырастить дерево. Овечка, ты что здесь делаешь, а?